Всем привет! Сегодня покажу большую коробку, что же мы такое в ней принесли. Также я хотела бы рассказать про корм, каким я в данное время кормлю свою собаку. Такой пересвет странный почему-то. Ну ладно, надеюсь, вы меня видите. Очень сильный ветер, шум вы, наверное, слышите. Окна закрывать, чтобы не было слышно шума. До такой степени душно, поэтому, если уж прям сильно шумит, то простите меня. Ну что ж, давайте покажу, расскажу. Вторую упаковку корма для собаки. Знаете, я очень довольна этим кормом. Корм считается супер премиум класса. Собака у меня, знаете, не то что расцвела, а как сказать, он стал подвижным. Очень-очень подвижным, что он вытворяет, вообще даже невообразимо. То, что было до этого, медлительная такая, малоподвижная собака, которая не интересует там ничего, а сейчас он прям, знаете, у него энергия прет, что он творит дома. Насчет этого корма хотела еще добавить, то, что он супер премиум класса, и в день ему нужно всего 360 грамм. Это очень экономно по сравнению с обычными экономными кормами, например, бюджетными, которые продаются там у нас в магазинах. Там нужно, по-моему, грамм, по крайней мере, для веса моей собаки, грамм, наверное, 900. А это получается в 2 раза меньше. Ест с большим удовольствием. Первое время, первый мешок, когда только-только мы переходили на этот корм, у нас было такое, что он отказывался, так как он жил у меня, по-моему, тогда 2 недели. 2 недели у меня, пока я еще думала, чем кормить, я покупала мясо, я вам рассказывала об этом, то переходить на этот корм он больно-то не хотел, но я посоветовалась со специалистами компании Bosch, где я заказывала этот корм, и ветеринар мне посоветовали, что нужно сначала давать корм и мясо, то есть смешивать понемногу, отходя от натурального корма. И так мы уже привыкли. Мы съели 1 мешок с большим удовольствием. Сейчас перешли, то есть сейчас заказали, это он храпит. Не подумайте, что у меня оператор уснул. Рокет! Не подумайте, что у меня оператор уснул. Кто-то мне, кстати, написал об этом. Это же надо было додуматься. Вот, что хотела, мысль потеряла. Заказали второй корм, на этот раз пришло по Почте России. У меня, конечно, не было сил, возможности самой принести корм. У меня мужчины принесли. Кстати, очень хорошо упаковали. Такая вроде как бы компактная коробочка. Но когда вы его там раскрываете, видите, там 15-килограммовый мешок. То есть вот этого мешка мне хватило первый раз почти на 2 месяца. Сейчас он у меня пока есть. Но в данное время ест он немножечко поменьше, потому что, как я уже повторяюсь, у нас до такой степени жарко, душно, плюс у нас еще здесь Волга рядом. Я думаю, что это по всей России у всех так, да, у вас, наверное, тоже так же жарко в данный момент, жарко, душно. Но из-за того, что повышенная влажность, это как бы вдвойне, наверное, неприятно, вдвойне тяжелее дышать, находиться на солнце, на улице. Если ты, конечно, не около воды, не загораешь там, а работаешь. Эти звуки невозможно. И он не дает мне снимать видео, он за мной как хвост ходит. И это что-то. Кстати, я хотела вам показать орхидею, которая расцвела. Помните, я вам показывала видеоурок, как размножать орхидеи.
Я вам говорила, что размножать у меня, вместо размножения у меня появились на всех орхидеях цветы. Вот эта вот орхидея, она как раз полностью расцвела. До этого у меня расцвела огромная орхидея с огромными цветами. Вот эта орхидея у меня получилась с какими-то мелкими цветочками. Я не знаю почему. Странно, да? Вот и мне тоже странно. И не знаю, мне не очень нравится вот этот вот стебель. Больше, конечно, я не буду делать при помощи этой пасты. Если вам интересно, то оставлю ссылочку под видео, где я подробно рассказывала про этот мастер-класс, как укоренить орхидеи. Но, как видите, бывает двояко. То есть или цветы, или черенки орхидей. У нас стоит вообще жара невозможная. Спасаюсь, знаете, чем? Я покупаю вот такой вот сироп. Сироп шиповника, лимон, лед. Наливаю воду. Добавляю шиповник и много льда и немного лимонного сока. Это довольно-таки вкусно, чтобы не покупать вот эти вот газировки какие-то бестолковые. Я думаю, что это полезнее и хорошо освежает, кстати. Хотела вам показать один интересный чай. Вот есть такой сайт интересный, 101t.ru, называется. Не подумайте, что это реклама. Заказала себе вот такой черный чай Кения Макамбоки. Я, знаете, не совсем там какой-то поклонник, но муж у меня поклонник чая. Он обожает чай в любых там проявлениях, но обожает хороший чай. Больше скажу так, что заказала для него. Очень ему понравился. Такой, знаете, глубокий, насыщенный вкус. И что интересно, да, вот, ну, насчет вот этой вот застежки, как она называется, никому, наверное, не удивительно. Но здесь очень интересный, как бы сказать, чайный состав. Сейчас покажу вам. Он, смотрите, он здесь даже довольно крупный, но если его заварить, он разворачивается и, не знаю, нужно совсем немного на такой вот, как у нас, чайник, то есть совсем немного положить чая, и он раскрывается, то есть сразу такой большой объем получается. Вот он, наш огромный чайник. Вот этого вот чайника нам хватает, ну, на день, как заварка, наверное, как сказать. Вот, посмотрите, какой он крупный. Если, конечно, вам видно. Очень-очень крупный лист. Я обожаю, когда вот чай не как, там, как сказать, как песок, как труха какая-то, а вот когда крупный такой вот лист. Не побрезгуйте, я вам покажу. Вот, смотрите, какие крупные у него чайные листья. В этом же магазине я заказала мед. Вы знаете, мед у меня есть всегда. Я его использую и как вот могу просто водичку с ложкой меда, да, пить. Или там в каких-то масках, или еще что-то. То есть мед мне нужно всегда. Заказала вот этот крымский мед, донник. И вот этот вот, он не совсем мед. Это, знаете, как называется? Натуральный медовый продукт. И это с женьшенем, женьшеневый. Я не знаю, почему он женьшеневый. Хотя здесь в составе написано мед натуральный и все. Но очень вкусные оба. Я попробовала. Один, вот смотрите, он такой светлого цвета. А этот мед, он такой желтый. Темно-желтый. Кстати, у меня есть на канале, как проверить, по-моему, на втором канале, как проверить натуральность меда. Но в данное время у меня появились еще несколько способов, на самом деле действующих способов, как проверить натуральность меда. Скоро я сниму, наверное, об этом видео. Интересно ли вам бы об этом узнать? На самом деле, вот покупаешь, да, ну хорошо, я уверена в этом магазине, а вот так вот покупаешь, уверены ли вы в натуральности меда? И где, кстати, вы покупаете мед? Вот такой вот вопрос еще вам. И последний продукт, который я заказала в этом магазине 101t.ru, это, знаете, вообще
я очень хотела это попробовать. Без сахара. Это халва. Индийская халва. Я никогда в жизни не пробовала. Она меня приятно удивила. У меня уже тут попробовали все, но мы специально оставили, чтобы вам показать. Вот. Очень интересная халва. Она как бы, знаете, какими-то, не знаю, как объяснить. Вот смотрите. Я даже не знаю. Она очень сладкая. Здесь, по-моему, есть какие-то орешки. Смотрите. И, видите, она как сделана. Я в данное время не помню, она из чего. Но здесь точно нет сахара. Из чего сейчас не могу я вам подсказать, вот честно. Называется это халва Сангам Herbals. Кстати, пробовали вы ее или нет? Так, делают в Индии. Основана на принципах аюрведы. Кто увлекается, тому, наверное, будет вдвойне интересно, кто вот питается по этому принципу, там, живет по этому принципу. Она воздушная, вот, очень интересный вкус, необычный. Такой, знаете, как объяснить, я даже не знаю. Я такого вкуса никогда ранее не ощущала. Очень интересно, советую посмотреть, попробовать. И что хочу сказать, она очень сладкая, вот такого маленького кусочка хватает, по крайней мере, мне на кружку чая. Если интересно, я вам оставлю ссылочку под видео, где можно найти. Там, кстати, есть даже горячая халва. Я, конечно, не рискнула ее заказывать, я даже не представляю, что это такое, но вот такую заказала.